what our community looked like and who the important people were to talk to, the map that we had in our mind looked like these institutional places. Если вначале мы могли представить вот такую карту особого влияния, кто имеет самое большое влияние в нашем городе, мы могли бы, например, представить отдельные просто департаменты местных властей. And when you understand the civic landscape in a three-dimensional and realistic way, you're going to report about it differently. Если вы понимаете структуру общества в трехмерном ее виде, а не в таком упрощенном виде, то вы совершенно по-другому будете писать об этом репортаже. So we started to lay out important issues based on these different values and principled ways of doing things, and we started to paint a different civic map of the way people were working on a problem or an issue in town. Таким образом, мы начали определять все эти сложные проблемы, имеющиеся в нашем обществе, и составлять новые такие реформированные гражданские карты. So what we started doing was putting a lot more faces and quotes from everyday people who were living out the problem in our stories and in our coverage. В освещении событий мы начали намного больше использовать фотографии людей и их цитат, а простых людей, на которых конкретно сказываются данные проблемы. And we started to give a lot more mobilizing information, like we had an ongoing full newspaper page, a very small type and columns, of all the different organizations, say, that were working on education issues in our community, with their telephone numbers and all that. И мы предоставили читателям расширенный список всех участников какой-либо проблемы или процесса. Например, мы предоставили мелким шрифтом список всех организаций, которые как-то задействованы и участвуют в проблеме образования в данном обществе. Anytime we would run a significant story or set of stories about the issue, we would include that list. И когда мы освещали какую-нибудь новую проблему, мы всегда пытались включить в освещение такой список мелким шрифтом. Another thing we experimented with was developing partners in the community, organizations that would hold forums and civic meetings about the problem. Мы также пытались установить партнерские связи с разными организациями, которые занимались теми же проблемами. This was a very tricky set of experiments. Это был довольно сложный эксперимент во многом. Because sometimes the community organizations would expect us to put forward their ideas about what to do instead of doing what journalists do, which is to report on the fullness of it, good and bad. Потому что такие партнерские отношения иногда приводили к тому, что организации ожидали, что, например, газета будет продвигать идеи самой организации, вместо того, чтобы делать то, что журналист должен делать, это освещать справедливо всю карту, всю сложность проблемы. And so it took some time and experiments around the country, probably 600 or 700 of them, before, you know, some rhythm started to happen about ways to work in which you could have organizations in the community, but you weren't really showing them any favoritism. You were reporting on how they were, you know, how they were involved in the problem. И, возможно, потребовалось таких 600-700 экспериментов во всей стране для того, чтобы обозначить какую-то систему взаимодействия с местными организациями, какой-то правильный ритм, когда не было таких ложных ожиданий. They were often using issue guides or pages from the newspaper or the TV station as the basis for their public forums and other work. И эти организации начали использовать даже статьи, которые публиковались в газетах, и их освещение проблем, их план, их списки для плана своих форумов. То есть организации, наоборот, начали пользоваться информацией, которую они получали из газеты. And I could point you to all sorts of cities in the U.S. where they're this has just become folded into the way they work. There's nothing special about this. И я бы мог назвать много организаций по всем штатам, которые сейчас регулярно обращаются к таким источникам печатной, таким источникам медиа, и в этом больше нет ничего странного, это просто обычная часть их работы. An hour and a half or 2 hours east of here in Charleston, West Virginia, they've been doing this for 15 years with media, and some 50 different civic organizations get involved sometimes on an issue. Полутора часа езды отсюда в Чарльстоне есть организация, которая уже более 15 лет занимается рассмотрением проблем именно таким комплексным путем.
What the journalists are advocating is participation of the public, not a particular answer to the problem. И журналист отвечает за то, чтобы граждане участвовали в этом процессе, а не за какую-то конкретную одну. So the way that this plays out now, some 15 to 20 years later, is that these principles have become accepted and part of the routine, folded back into the routine of many, if not most, newsrooms in the country. It's just nobody puts a label on it, and nobody has to have a big special project to do it. И во многих изданиях такие принципы, которые были чуть ли не революционными 20 лет назад, они стали частью нормальной работы. И никто ежедневно работает от такого издания, никто больше не стремится как-то обозначить или дать таким процессам какой-то новый термин. When you go to places like Charlotte, North Carolina, or to Virginia Beach, Norfolk, Virginia, or to Philadelphia, you would see that these manifestations of this show up all the time. Если вы съездите, например, в Шарлотту, либо в Вест-Вирджинию, либо в Филадельфию, вы можете обратить внимание, что такие явления сейчас являются обычной частью жизни издательства там. And so, what to me, what public journalism is really a set of ideas or principles about how journalists should behave. Для меня, таким образом, гражданская журналистика это просто какой-то комплекс принципов и этикета того, как журналисты должны себя вести. It definitely is not the devices that they use toward that end. It's not a series of pictures of everyday people. It's not a partnership with a radio station. It's not whether you have an issue guide printed or whether you have a community group that sponsors forums. It's not any one of those things. Это не какой-то конкретный способ работы журналистов, это не какое-то приложение, это не использование большого количества фотографий, это не партнерство какой-то организации, это не что-то одно из этих вещей, это именно комплекс принципов.